Так, Доброго раночку, шановні друзі. Зараз зробимо розклад на бажання. Да да чи ні? Так, загадуєте бажання, а я розложу на 5 частей по сім карт. Ісповниться чи не сповниться? Так, перша кучка. кучка. Перша частина 2, 3, 4, 5. шесть семь первая часть, друга раз два три четыре пять шесть семь другая часть, так третья раз два три 4, 5, 6, 7. Третья частина. Четвертая. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Четвертая частина и пятая. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, давайте я был блищ, еще вот так. И вот так. Вот все видно вам. Вот так. Раз, два, три, четыре, пять. Выбирайте люб любую кучку. Загадуйте желание. І подивимося, виповниться чи ні. Так, дивимося перша частина. Так. Чи виповниться бажання перша частина? Так, ну, в общем, не очень, не очень. Тут бы как бы и должно, а что-то тут серьезное вмешательство как-то. И обнуление, и болезненно, и конфликт. Что-то нет. Как бы должно исполниться, ну там что-то какое-то серьезное вмешательство. Першая кучка нет. Другая частина. исполнится желание? Сомнения есть, а и предчувствие, что исполнится. Тут можно сказать, что да. Так. Третья часть ночи выполнится. Долгие проблемы какие-то, але положительный результат. Выполните. Тут что-то идет Потеря и обрыв. Потеря и обрыв женщины. Бачите, показываю. Жинки. Потеря и обрыв. Обожание выполниться, Трошки пизднишеньки. Так, четвертая частина. Да, решение проблемы. Да, хорошие новости, удачи. Тут да. Четко, да. Четвертая частина. Так, и пятая. Так, денежка. Переход в другое состояние. Тут да, хорошая карта. Хорошая карта. Да, да. Да. Помощь, деньги, работа и удача. Переход в другое состояние. Тут теж выполнится. Ось такий розклад. Кому сподобалося, пишіть, чи треба такі робити розклади. Все. гарного вам дня, до побачення!